Здравствуйте, друзья! Мы снова в нашей избушке, но в этот раз не настолько радостное событие. Зима выдалась снежным, за мной видно избушку, трубу, и видно стык более пологой части крыши и более крутой. Вот в этом месте снег, естественно, не сходит. Туда нужно сейчас будет подняться, вот лестница уже представлена, и убрать его туда при помощи лопаты. Для этого у лопаты нужно будет сначала снять вот эту вот металлическую окантовочку, чтобы ей не поцарапать крышу металлочерепицы. Вот, решил подняться с этой стороны, чтобы было видно вот эти вот сугробы снега. Надо бы отсюда убрать, поскольку они не успевают стекать по крыше, сходить и заходят под крышу и частично попадают внутрь помещения. Так что эту работу надо сделать. Фух, ну начнем. Вот, друзья, мы на крыше, мы видим вот уголок, заходит под верхнюю металлочерепицу, сверху наложена нижнюю металлочерепицу. Все вроде нормально, никакие дожди, никакие снега, вода туда не попадает. Но когда вот этот пирог начинает таять, а не сходить туда вниз, а он не сходит, наклон недостаточно большой, к сожалению. Когда этот пирог начинает таять, вода подпирается здешними массами снега, льда и заныривает туда, к сожалению. Вот, и оно идет по гидроизоляции. В конце концов, какая-то часть попадает внутрь. Так что будем дальше убирать еще
из-за которой мне пришлось сегодня на крыше в конце снежной зимы танцевать с лопатой. Ну, то есть нужно за этим на будущее мне более внимательно следить и, наверное, почищать там снежок, чтобы не образовалось там таких сугробов. Теперь уже можно с чистой совестью приступить. Я хотел порассуждать о том, что привлекает людей в кинематографе. Ну или, попросту говоря, в созерцании движущихся картинок. Возможность что-то узнать, пронаблюдать или просто подумать о своем под картинку. Я не знаю, у меня нет ответов на все эти вопросы. Ну, если брать для примера, то можно взять вот последний фильм 2018 года, фильм «Рома». Этот фильм вполне возможно получит Оскара, но зрителю, который привык к авантюрным боевикам, погоням и убийствам на экране, смотреть этот фильм будет скучно. В фильме показана обычная жизнь среднего класса в Мехико в 70-е годы. Кого эта тема может волновать сейчас? Но тем не менее 2 часа экранного времени этот фильм
забирает легко, не используя спецэффектов и громоздкого сюжета, не привлекая 3D-эффект и каскадерские трюки. Может, именно в этом и заключается успех многих современных нам YouTube-каналов? В простоте? Конечно, с упомянутым фильмом «Рома» YouTube-каналы сравнивать, пожалуй, нельзя, но, может быть, это всего лишь вопрос времени. На наших глазах происходит развитие этого явления. И кто знает, может быть, именно YouTube в недалеком будущем станет могильщиком Голливуда или хотя бы современного телевидения. В каком направлении будет развиваться любительское видео? И как долго оно будет интересно зрителям? Что нужно изменить в съемках, сюжетах для привлечения аудитории? Может быть, просто превратить канал в сериал с минимумом разговоров и объяснений? Всего доброго. До свидания.